Финляндия укрепляет свои границы. Правительство направило на контрольно-пропускной пункт Вартиус, на границе с Россией вооруженные силы для помощи пограничникам. Также на КПП началось строительство временных заграждений после роста количества нелегальных мигрантов с Российской Федерацией. Это мигранты из третьих стран. Они формируют целые так называемые поезда мигрантов, караваны, которых подвозят к границе. Им дают инструкцию, Некоторые группы мигрантов, пытающиеся проникнуть через границу, сопровождают переодетые пограничники или ФСБшники российские. Граница Финляндии с Россией длиной более чем тысячу километров. За последние недели здесь неожиданно появились несколько сотен желающих пересечь границу. Все они без документов. Это все вот полностью сценарий был обкатан во время миграционного кризиса в Беларуси один в один штурмы заграждения, попытка группами э, через, через молниеносную атаку пересечь э, линию разделения там э, забор или саму границу э, ночные вылазки там переплавки на плавсредствах и тому подобное. Причем малыми группами, разный состав. Если женщины с детьми, то на картинку, соответственно. Вот не пускают в Европу ну, то есть, все, все по лекалам белорусской спецоперации. Поэтому власти решили позакрывать пункты пропуска. Работать перестали четыре пограничные пункта, расположенные вдоль границы Восточной Финляндии. Ограничения будут действовать до 18 февраля 2024 года, но при необходимости могут быть продлены. Да, я уверен, что будут меры приниматься, усиливаться защита, будут перебрасываться военное подразделение. Скорее всего, будет запрос на какую-то э, операцию, возможно, совместные военные учения Финляндии и других партнеров по НАТО, чтобы показать серьезность намерений. В Хельсинки заявляют, что российские пограничники специально пропускают людей без виз и помогают им добраться до границ. Все эти попытки русских расшатать, найти слабину, показать несостоятельность линии защиты новых границ НАТО, они, на мой взгляд, обречены на провал, потому что все-таки Финляндия не одна сейчас уже. Во-вторых, Финляндия, будучи даже не сомневаться, не стоит отношения более кооперационная и по торговле с Россией, Финляндия все-таки, понимая угрозы территориальной целостности и помня исторические прецеденты, наращивала военный потенциал, создавала собственный ВПК, производство собственной линейки техники военной, боеприпасов. Поэтому какими-то миграционными кризисами оказания давления миграционного на Финляндию, принудить ее пересмотреть свое отношение к НАТО, создать волну за выход из Альянса, ну, он вряд ли удастся. Финляндии уверены, это намеренная дестабилизация их страны со стороны Кремля. Сейчас речь идет не только о кризисе на границе, о кризисе, но и в том, что Россия пытается силой принудить к диалогу, силой принудить к принятию неких решений, которые не совпадают с национальными интересами той или иной страны. Вот в Финляндии это так. Сейчас Финляндия на свет будет чувствовать давление России, все увеличивающееся, скорее всего. Я не думаю о каком-то военном инциденте, но то, что будет провоцироваться волна за волной миграционном кризисе, давление, создание ажиотажа, прекращение какого-то товаропотока, блокирование финских перевозчиков на границе и так далее, это однозначная ситуация. Ранее у здания парламента Финляндии около 100 русскоязычных граждан устроили. Закрытие пунктов пропуска не первые ограничительные меры, которые вела Финляндия против России. За последние два года Хельсинки запретили въезд российским туристам. Позволяют только тем, кто имеет вид на жительство или гражданство ЕС. Yes ввели запрет на въезд зарегистрированных в России автомобилей. Эти ограничения будут действовать вплоть до полного прекращения агрессии России против Украины.